конкурсу, конкурсу биатлон. Я думаю, вы уже все с ним знакомы, поэтому вкратце быстренько объясню правила. Выходят от каждой команды по одному участнику, читают шутки, жюри решают, кто остается, кто проходит дальше, кто, к сожалению, покидает на каком-то круге нас с активом 0,2, 0,4, 0,6, 0,8 8 и один балл ровно. Попросим под ваши аудитменты представителей всех пяти команд подойти к микрофону. Надо ну, дать членам жюри что? вони мають право сегодня и завжди на два штрафних кола. В штрафному коле команди читають не по два, а по одному жарту. В штрафному колі. Ну що, команди Не працює, працює микрофон? Попробуй Раз. щось сказати. Раз. Добре, оболтав. Начинаем справа налево, друзья мои, под ваши бурные аплодисменты. Начинаем биатлон с команды КВН «Джокер» Львов. Дуже некрасива дівчинка, Ненавидит запитання, ти, що не наводится ты что, не выспалась? Новый сок, сосок, сок, сосок, смак знакомый с детрентства. Продолжаем. Володя всегда прав. Своєму отцу Іван. Прожаємо Тернополь! Доброго вечора ще раз всім. Водій 6 перевернувся і став водієм дев'ятки. Охоронець не пропустив кличка в клубі, пропустив різдво пас. Посмотрим, что на это скажет основной инстинкт. Семиклассницу с гормональным расстройством одноклассники дергают за бороду. <Связать> Сексуальный водитель маршрутки тоже слушает шансон. Ну, черт возьми, как он это делает? <Связать> ну и Виктория Бекхэм ровно. Моя бабушка принимает таблетки швере, швере, швере. Швере, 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 швере. То, что доктор прописал. Мальчик, который вырос на ЖД вокзале, стал тин дин дин внимательным и осторожным. тин дин дин, уважаемые жюри, ваше решение. Вы имеете право на два штрафных не забывай или же Джокер выходит. Ноль целый Залезь, залезь, стоечку, залезь, стоечку, друг. Все подвинутся, трошки правейше. А ты переходишь туда, на Тогда будешь начинать. Ну что? По два жарты, Володя всегда прав. Я предлагаю, дабы восторжествовала справедливость, две шутки от команды «Джокер». А там дальше посмотрим. Согласен. Страхной? Чтобы не пропустить Пасху из-за нанесения. Мало а, ли чего. Так что, жюри, ваше решение? Чтобы? круг. Штрафной круг, да? Все команды или кто-то отдельно? Джокер. Один? А с кем бороться? Две! Две! Со всеми. Две шутки. Все команды по одной. Штрафной круг. Бомби. Таврия, <свят> Деоланос, Мопед Карпаты. Дивиться на DVD. Трансформеры за непад. Сигареты – это вред! Врут! Сигареты – это в рот! с 20-летним стажем нашла в свои белесные купоны. Основной инстинкт. У человека, который ненавидит гостей, стеклянный пол и пенопластовые тапочки. I've got из потому что вам потом идти по Владимиру. <ролевые> Хотя не все один из Киева. Основной инстинкт. Основной инстинкт. Дякую. Что скажет зал? Нормально все? А, Но да, да. а, а, да, наша да, Галя Павловна. Ну что, друзья, продолжаем наш конкурс «Биатлон». Не забываем, у него есть свои правила. Осталось четыре команды. Поехали! Джокер! Маленький хлопчик, показывая, сколько ему роков, выпадково самого себе пиво. Продовжуємо біатлон. Волинські бабулі отримують пенсію волами. А зараз і українська мова, як собака і людина, розуміє все, а сказати. Продовжаємо Тернопіль ол-ін! Вчора Катя застила між Олегом і Олегом, але бажання здійснилось тільки хлопців. Виктория Бекхем, Двум террористам, которые на два дня остановили работу «Автозаза», присвоили звание Героев Украины. Работник ликероводочного завода не перебирает девушками. Жюри. Снова непростое решение. Володя. Всегда не прав. Не всегда прав, скажем. 0,4 балла. Аплодисменты, друзья. Аблоксвенны. Аблоксвенны. Осталось три команды, боремся за 0,6, 0,8 и 1 балл. И я предлагаю поменять. Роспочинаемо. Он... его. С ровно. С ровно. Поехали. Пожарница. Человек, который никогда не видел Аиста, доказывает своим детям, что их принес секс. Повара-мазохисты добавляют специи на глаз Тернополь, Олень, две шутки Французский поцелунок закинчився немецким фильмом yeah. В семье анестезиолога Дети об сплять, або смеются Скажок. бойщик почав працювати водієм маршрутки і тепер возить тільки дівок. Після невдалої спроби стати народним артистом України Андрій Мацако вирішив стати порноактором. Тепер люди сміятимуться не лише з його співу. штрафное коло. коло по, по одной одному Ровно, будь ласка. А есть что? Есть. А теперь шутки. Да. Украинский жираф, прыгая на батуте, написал на русском спутнике «Здесь был я». Тернопи. апендицит, но попривычки збільшила його. Будь <звінь> ласка, Джокер. Джокер. Працівник зоопарку купав клітку між двома левами, загадав бажання, але воно не збулось. Джокер. Дякую, Джокер, 0,60 балів. Ну что, у нас дуэль? Финал. Дуэль, штрафных кругов уже нету. Два человека, четыре шутки решат судьбу 0,80 и одного балла. Начнем с Тернополя. Поехали. Виктор Янукович не слушает свою захидную півкулю мозгу, потому что она разговаривает с ним на украинский. провожатая с четвертым размером груди и ливень подарили счастье пацанам из восьмого отряда. Ой, не просто принять решение в этой дуэли. Уважаемые жюри, ваше решение. Виктория Бекхэм. Что? 0-8. 0-8 Виктория Бекхэм. Тернопиль победает. Один бал. Аплодисменты, друзья!